Всем привет, ребята, вы на канале Ева, и со мной сегодня Ваня. Это 7-я часть в лесу. Короче, это экспериментально, потому что в прошлый раз я не успела заснять. И вы помните тот ролик, который я не стала. Потому что это как-то. Я испугалась, потому что там была какая-то тень проходила большая. Вы понимаете это? Сейчас вам сниму. Короче, вот такая тропинка у нас. Вот такая. Вот там горка смерти. В прошлый раз мы оттуда скатывались с вами, да, ребятишки? Смотрите, сейчас Ваня произошло. Стремно, это уже быстро считайте, ребята. А прикиньте, я еще ролик в 2 раза потом ускорю эту часть. Ладно, всем пока.